Так у нас печь Марсель 10. Марсель 10 у нас состоит полностью практически из чугуна. Что мы тут имеем? Топливо, дрова, бурый уголь. Система чистое стекло имеется. Дымоход 150 диаметра. То есть стекло жаропрочное. Тут поддувало регулирует подачу воздуха до минимума. Ручка с запирающим механизмом. Уплотнитель. Вот. Большой плюс здесь это сверху тут у нас отверстие. Это система чистое стекло. Минимализирует осадок копоти с внутренней стороны стекла. Что мы тут? Сборный ящик. Ящик для сбора золы. Вот этот вот зуб рассекатель, он будет стоять в верхней части топки, чтобы все тепло не уходило в трубу. Я думаю, Марсель 10 отличная печь. Будет служить долго очень, вам рекомендую.